Это пресс-конференция, и сегодня у нас в гостях глава Ингушетии Юнусбек Евкуров. Юнусбек Баматгиревич, здравствуйте. И сначала, конечно, о праздниках, которые сейчас празднуют. С наступающим вас 9 мая. И еще в начале апреля было объявлено, что в Ингушетии на эти праздники будет особый режим безопасности. Не только в Ингушетии, но и во многих регионах Северного Кавказа после теракта в Санкт-Петербурге. Действительно ли это так? Приходится ли какие-то особые меры предпринимать? Мы готовимся, как обычно, к празднику. Никаких нет особых или не особых мероприятий. По безопасности все стабильно, и органы правопорядка в том числе, и органы местных самоуправлений, и органы власти республики работают в обычном режиме. И первомайские праздники прошли хорошо, ну и к 9 мая в таком же режиме. То есть никаких особых мер безопасности не потребовалось, потому что в начале апреля они говорили после питерского теракта и после того, что произошло чуть позже, когда расстреляли полицейских. Нет, обычная тема, обычная практика, обычные мероприятия, которые будут проводиться, обычные меры усиления, которые будут при любом празднике. Ингуши – это был репрессированный народ, и я не знаю, может быть, мало кто об этом знает. Чтобы их не отозвали с фронта, как каких-то предателей, многие ингуши, где-то порядка 1000 или даже больше человек, записывали себя другого. Они меняли фамилии, они меняли имена, вот, чтобы защищать родину, чтобы им позволили дойти до Берлина. И вот, товарищ генерал, у меня к вам вопрос. У вас каждый год праздник имеет и вот такой вот акцент, то есть вы вспоминаете судьбы этих людей, которые вот даже пошли на замену имен. И, с одной стороны, вы, значит, чтите память героев, с другой стороны, как-то, ну, ваша душа восстает против репрессий вот этих сталинских. Как это все соединяется в мыслях, в памятниках, в памяти, в судьбах? Ну, здесь не только ингуши, а многие представители других народов оставались на фронте, меняли фамилии. И у нас более 3000 наших уроженцев, земляков, которые поменяли фамилии. У нас яркий пример сегодня живой, дай Бог ему здоровья, ветеран Гайтукиев Николай Дмитриевич. Он поменял имя, отчество. И сегодня, когда он дает интервью по этому поводу, поясняет, он говорит, а вдруг бы убили, хотя бы по фамилии меня нашли бы, а так бы не нашли по фамилии. И если сторона, в том числе современная Россия, признала сталинскую ошибку, признала преступления, эти шаги по отношению к нашим народам, в том числе к другим народам, и реабилитировала наш народ, то нам с кого спрашивать, кому мстить и на кого зло держать. Тем более, если брать там по национальности, наверное, больше всех репрессий простых по количеству состава русский народ, да? Представители русского народа. Поэтому мы здесь, конечно, в эти дни вспоминаем земляков, которые ушли на фронт, которые воевали, которые погибли. Из 97-тысячного населения, вот цифру посмотрите, на фронт ушли 21 тысяч, уроженцев Ингушетии 21 670 человек. Буквально в эти дни, в эти месяцы ингушский парламент принимает законопроект о запрете героизации и увековечивания Сталина. С другой стороны, прокуратура Ингушетии говорит, что такой закон принять невозможно, потому что он противоречит Конституции, которая провозглашает свободу мысли и слова. Вот вы об этом конфликте парламентариев и прокуратуры что думаете? Ну, если мое мнение, я об этом сказал тоже парламенту, что в Ингушетии, так же, как и в Чечне, так же, как и в том же в Карачаево-Черкесии, и среди балкарского народа, или в Калмыкии, наверное, никто не найдется такой, который хотел бы поставить памятник Сталину. Но при этом надо учитывать, что людей, которые идут за идеалами Сталина, которые любят Сталина, его политику, в стране сегодня большинство. Хотим мы этого, не хотим. Надо учитывать их тоже мнение. И сам закон, если его принимать, конечно, нужно было согласовывать в том, что мы и практикуем с прокуратурой, с учетом опоры на федеральное законодательство. Мало ли, что нам хочется. И поэтому то, что прокурор вынес протест
с учетом того, что он не соответствует там федеральному законодательству. Наверное, здесь они правильно подошли к этому вопросу. Раз уж речь зашла о праздниках, поговорили о 9 мая, но в этом году еще одна памятная дата для Ингушетии будет отмечаться 25-летие республики. Собственно, какие мероприятия запланированы и какое значение для вас и для региона в целом играет эта дата? Мы подписали, утвердили план, там более 300 различного масштаба мероприятий, но ключевые мероприятия — это, конечно, концертная программа, которую мы делаем 11 июля в Республике, а 22 сентября уже здесь, в Москве, в Кремлевском дворце. И помимо всего этого, различные и культурные, и социальные, и другие проекты. Ну вот про проект социального значения должен был быть открыт как раз к началу лета, к празднику, перинатальный центр. Да. Но вот совсем недавно вы уволили заместителя главы правительства Ингушетии. Был нарушен срок строительства этого перинатального центра, да, там что-то распорядились исправить. Успеете открыть вовремя все-таки до начала лета? Успеем. Там увольнение было связано не со сроками, а из-за невладения обстановкой. Когда объект держится на личном контроле главы республики, при этом вице-премьер не совсем ориентируется в пространстве, конечно, здесь надо какие-то встряски делать. Мы успеем. Ну, то есть в самом строительстве никаких проблем нет, он просто не следил за его ходом, а сам ход идет плавно. То, что меня возмутило, когда вопрос, почему и где, письмо написали. Куда вы написали? Минстрой написали. А Минстрой где? Рядом сидит через одного человека. Когда письмо написали? Месяц назад. То есть вот это баловство вот этими сроками и со своими обязанностями, вот это, конечно, меня возмутило. Наверное, сгоряча я это сделал, но тем не менее я считаю, что это правильно. А так нет никаких угроз, есть все по плану, все, у нас все будет. На днях прошел Госсовет, и президент отметил Ингушетию по количеству строительства домов. Понятно, Магаз — это новый город, где дома растут как грибы, но все-таки не такая инфраструктура, как в Назране, где абсолютно все есть. Каждый буквально квартал появляются новые жилые дома, идет переселение. И скажите, пожалуйста, удалось ли справиться с той проблемой, которая стояла перед Ингушетией? Это переселение беженцев или вынужденных переселенцев, а также программа переселения из ветхого жилья. В каком это состоянии все и за что, собственно, президент отметил? Ну, нас отметили, с одной стороны, хорошо, а с другой стороны, мы должны признать, что по многофункциональным центрам, с которым я сейчас буду разбираться, из-за того, что нет своевременных докладов, нас тоже отметили, что у нас там не всегда вовремя доклады оттуда проходят. Это раз. То есть и плюс есть, и чуть-чуть минус тоже есть. Во-вторых, да, мы первые в регионах, тройки регионов, которые досрочно завершили программу ликвидации аварийного жилья квартирного, которое было признано до 2012 года. И мы включились в новую программу, и до сентября этого года мы ликвидируем оставшееся там жилье, которое признано уже после 2012 года. Мы этот вопрос решили по ветхому аварийному жилью. Да, есть вопросы, еще раз повторяю, есть жалобы населения. Например, больше это касается этажности. Почему? Потому что мы вместе двухэтажных там таких барачного типа построек уже строим на этом месте или в других местах современные 7, 9, 8-этажные дома. Там, конечно, люди, которые привыкли на втором, на первом этаже жить, для них, конечно, поэтажность. Это одна проблема. И вторая проблема это по квадратуре. Закон говорит квадрат на квадрат, но мы понимаем, советского образца квартиры, какие они были маленькие. Но мы здесь все равно умудряемся где-то помочь там 7, 8, 10 метров кому-то там накинуть сверху, но бюджет республики не позволяет давать больше там квадратуры. Что касается ползневой зоны и вынужденных переселенцев, мы в этом году завершаем эту программу. Дома уже построили, если по вынужденным переселенцам мы только единственное сейчас оформляем территорию, так они все готовы, и буквально там в течение месяца люди будут переселены, получат свое жилье. А по оползной зоне нужно чуть-чуть еще месяца 2-3 подождать, и в августе все люди будут переселены. А инфраструктура тоже расстраивается? Инфраструктура, все расстраивается, все сделано. А вот в продолжение кадрового вопроса, как раз вы там почти полгода назад буквально перетрясли свой кабинет министров, там 2/3 было отправлено в отставку. И вот как раз вот в начале мая отправили в отставку своего вице-премьера уже из числа новоназначенных. Как раз по вашей формулировке он не владел обстановкой, вот, связанной со строительством перинатального центра. Может быть, просто человек не успел войти в эту обстановку? Не слишком ли часто вы меняете свой кабинет министров? Нет, это одного человека уволили не кабинет министров, это раз.
Второе, если я сейчас по итогам Госсовета проведу некоторые кадровые перестановки в системе МФЦ, там и тех, кто их курирует, тоже это вопрос не от того, что часто, а от того, что почему не решается тема, да? Вы сейчас только что, это новость, видимо, только что анонсировали, что будут какие-то перестановки в правительстве Ингушетии в связи с... Не в самом Госсовет. правительстве, а в тех Структур, которые курируют. То есть это, видимо, Минэкономики, да? Ну, скорее всего, и там, и в Комитете промышленности. Почему? Потому что, ну, это вопрос темы, да. Люди должны научиться хотя бы правильно докладывать, отчитываться. Это вопрос не в том, что ничего не делается, а вопрос в том, что не умеют или не, оперативно не докладывают, или упускаете этот вопрос. Ну, ведь он не с пустого места встал на должность первого вице-премьера, вот я хотел, опытным человеком. Да, я хотел об этом сказать, что человек-то пришел не с нуля, человек опытный, если на вице-премьера ставят. И вопрос не такой глобальный, сложный. В отсутствии средств построить перинатальный центр. Вопрос просто сопровождать тот план, который мною утвержден, и доложить, что план выполняется, или доложить, что план не выполняется, и причины, почему не выполняется, и попросить у меня помощь. Вот здесь в этом. То есть доклада не было? Поэтому, когда вот этих вещей нету, и я это делаю уже по какой-то другой информации, и потом вижу уже несерьезное отношение к уже моему плану, вызывает сомнения. Вы извините, но всегда, когда идет разговор, значит, стройка, чиновники, еще увольнение чиновников, вот еще слово, которое вылезает тут же, коррупция. Всегда это ассоциативный ряд. Было ли это увольнение как-то связано с коррупцией? И та перетряска кабинета, о которой Евгений говорил, она была связана с какими-то вашими коррупционными подозрениями в коррупции в отношении этих сотрудников? Нет, ни в коем случае. Данный случай тем более не был, конечно, с коррупционной схемой связан. И так мы говорим, как выражаемся, перетряска кабинета министров тоже не связана была с коррупцией. Если брать по кабинету министров, почему мы сделали перестановки, распустили правительство, это было связано с тем, что люди 3 года в этом круговерте и привыкают к этой системе, привыкают к работе, и надо было какую-то свежую кровь влить там и как-то разбавить этот процесс. То есть с той, кажется, масштабной кампанией по искоренению коррупции в стране, которую мы видим, последние несколько лет идет, это никак бы связано не было. Она как-то затрагивает Ингушетию? У нас это затрагивает. У нас есть ряд уголовных дел по чиновникам. Это продолжается. Мы здесь. Сегодня основная тема не коррупционная. Сегодня основная тема нецелевое использование бюджетных средств. Почему? Потому что мы иногда вынуждены, не только я, как глава Ингушетии, но и другие регионы, это в каждом регионе сплошь и рядом, использовать средства, нацеленные на одну сторону, перенацелить их на зарплату. Пришли дорожные фонды, их отдали на пенсии. Я только что хотел об этом сказать. Даже вот по дорожному фонду. Деньги пришли на целевые, а мы их там пускаем на зарплату. Мы же не в карман их ложим. Это зарплата, это детские пособия, это еще что-то, еще что-то. И вторая тема – неэффективное использование бюджетных средств. И я сам здесь возмущаюсь и наказываю, и сам впереди вот этого всего там процесса иду. Почему? Потому что когда закуплен какой-нибудь там хороший аппарат медицинский, и он простаивает там, он не работает. Вот это называют неэффективное использование. Там. И вот эти 2 схемы, которые больше сегодня на что нацелены органы правопорядка в том числе. Мы все помним, что во время трагических событий войны в Чечне Ингушетия была таким островком мира, стабильности. Там люди отдыхали часто, вырываясь из чеченского котла. А потом, когда, наконец, в начале 2000-х годов Чечня, стала на мирный путь, в ней оттуда стало меньше поступать трагических событий, чем от соседей из Дагестана, из Ингушетии. Вот сейчас какая ситуация? Насколько часто приходится вводить режим контртеррористической операции? И что такое режим контртеррористической операции в сегодняшней Ингушетии? Во-первых, КТО – это закон. Если мы проводим какое-то мероприятие силовое, применяя и технику, тем более оружие, мы должны понимать, что может быть сопротивление, может для этого и силы привлекаем, да? А при сопротивлении может быть и ответный огонь, и ущерб нанесен, в том числе имуществу. Не только тому дому, в котором скрываются бандиты, но и соседним домам. Это делать для того, чтобы была возможность по закону, без введения режима КТО компенсировать ущерб невозможно. То есть, по сути, режим КТО защищает местных жителей в случае причинения режим КТО, по режиму КТО больше всех
возмущаются те, против кого проводят. Ну, это понятно. Это они там идеологическим. А так, конечно, он защищает там, наоборот, и сейчас, конечно, не часто. В год, если 1-2 раза. Наверное, все помнят, что вот глава Ингушской республики Юнусбек Евкуров, он общается не только с силовиками, но и с родителями преступников, вот, которые уже определены судом, а также с теми, кто попал в запрещенную в России террористическую организацию ИГИЛ. Вот. То есть это совершенно новая такая необычная форма. Вот как вам удается наладить контакты и с этими ребятами, которые оболванены этой идеологией, и с их родителями, и, значит, с теми, кто может встать на этот путь? Вот где это, вот, может быть, это тоже ваша военная хитрость? И что это дает? У вас ведь совет есть, да, для Да, то есть правильно ли давать людям второй шанс? Нет, вот смотрите, я всегда, когда вы говорите глава Ингушетии, я в защиту своих коллег скажу в округе, там, ну, как в частности, ну, все главы эту работу делают. Где-то больше, где-то меньше, все главы это делают, эту работу. Все общаются с этими людьми, это раз. Это установка, в том числе президента страны Владимира Ильича Путина. Кажется, подтвердите или опровергните эту информацию, эту догадку, вал людей, которые возвращаются из Сирии, из Ирака, где террористов явно теснят. И мы знаем, что там много россиян, в том числе россиян Северного Кавказа. Вот возвращаются ли они, в том числе в Ингушетию, есть ли там люди из Ингушетии? Конечно, у меня нет этой информации. Вот у вас есть, интересно ее узнать. есть люди, И вот, как вы работаете с этим контингентом? Ну, во-первых, вал людей, возвращающихся, так не может быть. Почему? Потому что есть граница, есть перекрытие, есть известные Но, с другой личности. стороны, у них российское гражданство. Ну, да? какого бы ни было, все равно орган правопорядка это все отслеживает. Это раз. Второе, на сегодняшний день на нашей памяти в Ингушетии из там зафиксированных, которые сегодня находятся, ну, по всем там параметрам, якобы находятся в Сирии, выехали из республики, это 123 человека. Из них только подтвержденных, что мы знаем, что они там находятся, в том числе с учетом там уже уничтоженных, там большинство уже уничтожены, и поэтому тоже есть информация, это 67 человек. Раз. Ну и вернувшиеся, в том числе 2 уничтожены, которые пытались дальше продолжать республиканские действия. Это 7 человек из... То есть они уничтожены уже были в республике, да. Из этих 7 2 уничтожены, остальные сами пришли с повинной, сами признались, мы их адаптировали и отслеживаем. То есть какой-то попытки ухода снова в эту сторону у них уже нет. Ну вот для того, чтобы люди не уходили на ту сторону, ведь важна социальная база. Традиционно в Ингушетии самый высокий по стране уровень безработицы. И в недавнем рейтинге, составленном агентством РИА Рейтинг, по рейтинг качества жизни в регионах Ингушетия заняла 84 место из 85. Вот что делается для того, чтобы ну, как-то облегчить жизнь людей, да, и как раз увеличить уровень рабочих мест? Ну, знаете, насчет рейтинга, скажу, мы изучаем тоже вот это там, понятие там, качества жизни. Почему? Потому что мы по многим показателям, да, статистическим даже брать там, Росстата, мы на передовых позициях, да, и нам надо понять, там, я дал поручение понять, на чем базировался вот этот рейтинг, и на каких цифрах, и на каких там фактах, да, по уровню жизни. Это раз. Второе, да, у нас не самая высокая заработная плата. Да, у нас высокая безработица. Но мы говорим сравнительный анализ с каждым годом, сколько мы делаем, да, и вот на вопрос, что мы делаем. Мы же открываем большое количество и социальных, и промышленных, и экономически важных инвестиционных проектов, объектов, которые создают рабочие места. Мы только буквально в начале этого года открыли 3 предприятия. Если 2 уже запущены, работают, то одно предприятие на пусконаладочном механизме работает. Это 3 предприятия, которые там на полный цикл, когда вводят, создают почти 1500 рабочих мест. Раз мы о социальном вопросе уже заговорили, еще один законопроект ваших парламентариев из Ингушетии. Уголовная ответственность за воровство невест. Понятно, что это традиция древняя,
которая существует на Кавказе? И все-таки насколько она сейчас часто встречается, настолько часто, чтобы этот вопрос выносился на федеральный уровень, чтобы запрещать и вводить дополнительную, точнее, уголовную ответственность за воровство невест? Ну, здесь получается, что я и в первом вопросе по Сталину, и в втором вопросе критикую свой парламент. Можно подумать, что мы не взаимодействуем. Да. Но, опять же, я не сторонник. Почему? Потому что есть уголовная ответственность за похищение человека. Невеста это, бизнесмен это, неважно, кто это. Жениться или денег хочешь, что уже не важно. Есть уголовное, ну, закон есть, в законе прописано. Это понятно. А как часто ли происходит? Сейчас реже. Сейчас реже. Почему? Потому что мы определенные мероприятия уже провели несколько лет назад. Здесь надо все-таки понимать, а что это даст. Оно ровным счетом ничего не даст. Я так понимаю, что в воровстве невест самая большая проблема в том, что жертва потом не жалуется, потому что... Вот это есть тема, да. Как в том фильме, да? Нет, Невеста иногда мечтает, чтобы ее украли. Вот Нет, она может быть и не мечтает, что украли, но когда ее уже украли, ей пожаловаться неловко, потому что это будет воспринято обществом. Ну, во-первых, только 1 из 100 может там написать заявление и кого-то посадить в тюрьму, да, за похищение человека. А в основном это будет там отсутствие заявления. То есть невыполнимый закон, так будем говорить, да? Это раз. Ну и второе, при всем моем там каком-то там раздражении, там какой-то даже иногда злости по тем, кто это делает. Вот сейчас было напряжение, там неделю там украли девушку, уже 2-й или 3-й раз. Я, конечно, злой, там требую взять, посадить. Вот этого парня задержали, сейчас на 2 месяца арестовали. Я сказал, посадите вот по закону там, его подельнику на 15 суток посадить. Но при всем при этом я понимаю и их тоже. Ну, случилось. Может, там любовь. Ну, как вариант. Но опять есть разные способы любви без Стас, похищения. я все понимаю, Говорят. да. Если бы он был преступник, как преступник, да. Ну, когда человек просто хочет вот таким образом жениться, делать из него уголовника, ну, нам же это дороже обходится. Всегда показатель качества и жизни, и развития региона – это инвесторы. Вот я знаю, что велись переговоры с китайцами, с ближневосточными инвесторами. Что сейчас обстоит с этой ситуацией? Кого удалось привлечь и с кем ведутся переговоры? Ну, работа, она продолжается. У нас свой внутренний инвестор, итальянские технологии, которые мы сейчас от гиганта Ингушетии, здесь вместе с итальянцами этот процесс идет. С турками, вот сейчас наша делегация была в Турции, представилась там по инвестиционным направлениям. И с китайцами то же самое. Целый логистический центр, и мы ждем на выходе, что из этого получится. Типа Китай города, где должна быть там и своя продукция, и свое производство, ну, как бы такого потенциала. А вы трехсменку в школах ликвидировали? Трехсменку ликвидировали по итогам прошлого года, но в этом году может появиться 3-4 школы, где будет трехсменка. Почему? Потому что процент детей, которые идут в школу, там не можем мы там снизить это направление. Юнусбек Евкуров многодетный отец. Если мне память не изменяет, у вас 4 мальчиков и 1 девочка. Я правильно? Правильно. Вот. Скажите, пожалуйста, вот я тогда заметил, что по мере того, как ваши мальчишки подрастали и девочка, у вас сокращалось количество школ с трехсменкой и даже с двухсменкой. То есть был ли здесь личный интерес главы республики, чтобы, допустим, ваши дети не ходили так в третью и запишем, смену? да. Я не хотел, чтобы мои дети хотели двухсменку или трехсменку, поэтому я делаю все, чтобы мои дети не ходили. Ну, нет, конечно, такого там может же, какой личный интерес. Все дети республики, они не мои, они наши. Все дети страны, они наши. Ну и пока далеко от детей не ушли, вот комсомолка писала об одном мальчике, который копил деньги на велосипед, а потом смотрит, значит, у Путина все деньги просит во время прямой линии, по-моему, просит. И он взял эти 1000 рублей и отправил в Кремль. И, значит, Владимир Владимирович переправил эти деньги вам. По-моему, так было. Мальчику вы их вернули, купили ему велосипед и так далее. Вот. Вы сейчас следите, значит, за судьбой вот этого вот маленького... Вот это не было показухой. Мы с отцом разговаривали. Не было совершенно показухой. Это был зов души ребенка. Которому стало жалко президента. Который не первый раз симпатизировал Владимиру Владимировичу. Который там, ну, так, как только он там появляется на экране, ему кричали там... президент, он бежал смотреть на него. И все просят деньги. И его это вот как-то задело, да? И он даже сам озвучил, почему все у него просят деньги? Почему сами не зарабатывают?
И в итоге он, ну, как бы вот своим там детским умом решил все-таки чем-то помочь Владимиру Владимировичу и отправил деньги. Это не показуха, не то, что отец там решил пропиариться, нет. К теме борьбы с терроризмом и ваших встреч с родителями тех людей, которые там участвовали в бандподполье. Чего вы от этой встречи, от этих встреч ждете от родителей? Что они должны сделать? И вопрос вдогонку. Сейчас в последнее время активно обсуждается инициатива, как ужесточить наказание террористов, в том числе лишать ли их гражданства. Я когда с родителями разговариваю, я понимаю прекрасно, что ни папа, ни мама прилюдно, тем более, не признают, что их сын виноват в чем-то. Но при этом я всегда им пытаюсь сказать, что по вашему умолчанию это все происходит. Вы хотя бы там внутри себя-то там хотя бы беседы какие-то проводите с этим вопросом. Это мы на фактах показываем и на примерах показываем. Вот, например, убит полицейский по фамилии Картоев. Это тоже Картоев, который подозревается в каких-то других делах. А что, братоубийство, что ли, у вас? Кто этому Картоеву может сказать убить этого Картоева? К примеру, да? О таких живых примерах мы им сопоставляем, даем понять. Мы кого-то, ну, кого слушаем? Кого-то Абу Аль-Багдади слушаем, чтобы себя здесь убивать. Мы здесь сами живем, понимаем друг друга. Вот это больше доходит, это раз. Ну и когда мы говорим о ужесточении мер, я тоже был сторонником, и сейчас сторонник. Но не сторонник лишать гражданства тех, кто хочет вернуться домой, тех, кто хочет адаптироваться, тех, кто признает свою ошибку. Здесь было две вещи. Во-первых, те, кто уехал, напился крови и вернется домой, он не будет жить мирной жизнью, он будет убивать, он будет портить дальше молодежь там, или других людей. А почему мы его должны считать гражданином? Да, Конституция, это сложно там изменить, нашу Конституцию, чтобы лишить гражданства. Но их надо было бы лишать. А те, кто хочет вернуться, конечно, с ними работать. И когда люди признают свои ошибки, конечно, это может тоже. Это тоже, наоборот, сила мощного государства, сила, когда прощают вот таких людей. Это одна тема была. И вторая тема какая была? Почему? Это профилактика. Почему? Потому что человек, который понимает, что он уедет сейчас куда-то воевать, и больше не увидит ни своих родных, ни своих близких. Если, конечно, они к нему туда не поедут. Такой просто страх лишения гражданства. Ну, хотя, не страх, я бы сказал, больше здесь не страх, только как профилактика. Понимание того, что он это все, горы, речки, Назрань, там, Цурхахи, там, Магаз, он все потеряет, там, все, он больше не увидит, как минимум, легально. Сейчас Ингушетия пытается несколько мест на территории республики включить в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Процедура, понятно, очень долгая, она, может быть, займет много времени, но для тех людей, которые сейчас думают о том, где отдохнуть летом, где бы вы в Ингушетии посоветовали отдыхать летом? То, что мы говорим про всемирное наследие ЮНЕСКО, это, конечно, Джейрасский район, наши великолепные башенные комплексы. Почему мы хотим? Потому что было время, когда жестоко, так будем говорить, относились к этим памятникам архитектуры. Мы эту идею там начали. Я думаю, что у нас, в принципе, такие масштабные проекты, они доводятся до логического конца. Я уверен, что у нас это тоже завершится. Второе, где бы я бы, конечно, вот рекомендовал там отдыхать. Это раз. Ну и сегодня есть много мест на равнинной части, и до Самарчан мы много памятников открываем. Сегодня Магаз у нас один из самых красивых городов, как минимум тоже юга России постоянно становится. Делают ряд памятников и скверов в Назрани. А там, вкусное что надо пойти? И вкусное все. Я даже вам скажу, что я с удовольствием зашел, попробовал, и казалось, что настоящий суши-бар там и в Магасе, и в Назране. Суши в Назране? Да. Но на мангале хотя бы. Но нет, не суши из говядины, из баранины, да. Но при этом, конечно, национальная кухня. И очень нравится нашей, в целом, кавказская национальная кухня многим гостям. Поэтому, да, мы регион, такой же, как регион нашей большой страны, где есть и плюсы, есть минусы, где есть проблемы, их надо решать. Но у нас сегодня есть очень хороший, приятный момент. Наша хоккейная команда, но опять же, это из области фантастики, там, где Ингушетия, где хоккей, да, вот. И оказалось, что наша хоккейная команда, уже 2 года, которая там от рода, детская команда, выиграла Кубок Рагулина в Москве. Все, что такое, с открытой душой, все, что мы хотим
делать такое для подрастающего поколения, оно все получается. И яркий пример, вот это наша детская хоккейная команда, которая, поверьте, для нас это, вот для меня лично, это вот такой хороший знак. Еще раз вас с наступающим праздником. Это была пресс-конференция Юнусбека Евкурова.